Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:15, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Сегодня, друзья, я думала, что будет очень-очень жарко. Но нет, очень комфортная, хорошая, теплая, солнечная погода, но не жаркая. Хотя, конечно, кому как, может быть на улице и жарко, но в квартире нет. Сейчас на улице плюс 24 градуса, погодка супер. Что у нас по обстановке? Все в городе относительно спокойно. Сирена целый день гудит. Такое впечатление, что она выключается и снова включается. В общем, очень часто гудит сирена. Бахи слышны иногда и отдаленно. В самом городе все нормально. Все продолжает работать. Ездят автобусы, ездят троллейбусы. И город живет своей обычной жизнью в этой вот обстановке. Сегодня, друзья, снова практически ничего не готовила, ничего такого не делала. Немножко не очень чувствую себя, я вам утром говорила. Хотя за день сказать, что у меня там насморк, кашель, ничего такого нет. Но я пью сегодня чай с черной смородиной, выпила витамин С пока. Лимончика сегодня нет, имбиря сегодня нет. Дело в том, что мои мужики весь день пробыли на СТО. Можно было самой сходить в магазин, но у меня, честно скажу, не было сил. В нашем магазинчике, который недалеко от нас, там такое вряд ли будет продаваться. Вот, нужно было идти дальше. А мне так сегодня не хотелось. В общем, лежала, пила чай. Пока вроде бы ничего, все нормально. Но вот слабость, какая-то слабость. Буду надеяться, что это не вирус никакой, а просто, может быть, я уже думаю, приоткрыто окно ночью, я сплю. Может, все-таки какой-то сквознячок где-то, не знаю. Ладно, это все такое. Единственное, что я сегодня приготовила утром, это яичницу с творогом в лаваше на сковородке. Это, можно так сказать, очень интересное блюдо, как бы яичница по-новому. Не просто так пожарить яйца, а готовится она в виде пирога. Очень классная штука, очень вкусная. Поэтому, кому интересно, рецепт уже есть на канале. Можете посмотреть предыдущее видео. Так что день сегодня какой-то такой никакой. Толком ничего я не делала. Только самые обычные домашние дела, которые нужно делать каждый день. Больной ты, не больной, слабость у тебя, не слабость, а их нужно делать. Никуда от этого не денешься. На СТО кое-что делали по машине. Сами понимаете, машина часто требует ремонта. Снова что-то было с тормозами. То пропадали, то появлялись. В общем, не знаю, я в этом не сильно понимаю. Ну, что-то такое важное, что нужно было сделать. И сегодня, слава богу, это сделали. А Андрей сегодня был у кума на хозяйстве, как я вам тоже уже об этом говорила. Немножко снял репортаж, как он туда шел, как он кормил котов, как он потом оттуда шел. В общем, блогер Андрей сегодня во второй части видео. Завтра, я думаю, он тоже чего-нибудь немножко снимет. И как раз будет как бы отчет для наших кумовьев, что он ходит и что он там делает. Ну, это такая шутка, конечно. Просто самим интересно. Пусть будет. Вот такую красоту сегодня приготовила на завтрак. Почти половины нет, но это съела я и маме чуть-чуть дала. Она верхушку съела, конечно, хрустящий лаваш нечем есть. Ну, Андрей еще не пробовал. Уже застыло все, можно погреть. Попробует. Думаю, тоже будет довольный. Легла я на Андрея диванчик. Думаю, полежу, посмотрю телефон, кофе попью. Пожалуйста, пришла. А что ты пришла? Я ж не Андрей. Буся. Ты ко мне пришла или что?
Или я вместо Андрея сегодня тебе, да? Погладиться. Что ты хочешь? Девочка моя, тебе это место прямо... Любовь морков. Это не Андрей. Ты перепутала чуть-чуть. Все, перестала мурчать. Смотрите. Все, пошла. Поняла, что не то пальто. Лазит по столу. Все, села. Вот сиди и жди. И отвернулась. Утро, Краматорск. Иду к кумовьям кормить их котов. Идем. Ну, какие еще пейзажи. Куст высохший шиповника. Пора собирать. Красота. Легенький ветерочек. Тепло, солнышко. Классная погодка. Ну, еду насыпали, кушают, водичку налили, едят. Но это им на целый день до завтрашнего утра. Завтра опять с работы зайду, опять насыплю, покормлю. Так что вот на меня возложили такие обязанности кормить котов. Ну, будем выполнять, куда деваться. Их жалко. Они же прирученные, как говорится. Вроде и живут на улице, но считаются домашними. Едят, тут видите, корм. А мамашки нету. Мамашка где-то бегает по своим делам. Сегодняшний день миссия выполнена. Все. Возвращаемся на базу. Пока, коты. До завтра. Провожают меня. Да? Ветерок поднялся, листья летают, а с листичками играется сухими. Ну, детвора, ну что ты сделаешь? Маленькие еще. Ну, давай, поиграйся еще. Уши. Весь дергается. Куда пошел? Идем в обратную сторону. Миссия наша выполнена на сегодня. Идем. Погода хорошая. Класс, мне нравится. Иду по рынку. Может, хлеба прикупить надо. Сейчас посмотрим. А еще лучше для уточнения позвонить начальнику штаба. А тут сами знаете, без приказа как-то не то, что страшно, нет, но она ничего, конечно, мне не скажет. Тем не менее, лучше уточнить. Да, начальник дал добро кое-что прикупить, поэтому идем выполнять задание. Торговля идет. Все, вышел с рынка. Я, конечно, парень не публичный, но тем не менее знакомых много, подписчиков Ленинок много. Все здороваются, передают привет. Приятно, что узнают. Так что идем домой. Задание выполнили. Идем теперь отдыхать. А, нет, еще надо Бусю еще отвезти на когти. Точно. Я и забыл, совсем за Бусю. Сейчас надо прийти и записаться на прием. Ну, воду сделали, закончили водоканал свою работу. Ну, как обычно, вот смотрите,
последствия этих ремонтов. Наполовину закопано, наполовину нет. Наверное, еще нет, потому что вот там какие-то краны еще стоят. Наверное, не докончили еще. Полностью не прикрыли. Ну, молодцы вообще. Воды нет. Прекрасно. А вот теперь смотрите. То, что я вам, кажется, показывал. Теперь приятно пройти. Понимаете? Приятно пройти. Тем более дорога. Все ездят. Это вода туда-сюда. Классно. Мне нравится. Мне нравится. Молодцы. На сегодня, друзья, все. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все спокойно. Но, по-моему, гудит снова сирена. Всем мира, тишины, спокойствия, всем добра, тепла, всем всего самого-самого хорошего. Всем до завтра. Пока-пока.